Дорогие друзья, испокон веков между мужчинами и женщинами возникала масса недопониманий. Своим музыкальным домашним заданием женская сборная хочет помочь молодым людям понять девушек. Нас часто называют слабым полом, а все потому, что считают, что без мужчин мы не можем справиться со своими проблемами. Но у нас есть свой особенный способ, с помощью которого мы можем выйти из любой ситуации. И об этом наша песня. Вовремя тупить, просто божий дар. Провернем любую авантюру, сможем избежать мы любых проблем. Не будь дурой, включи дуру. Еду 160 на Hyundai своем, просто очень спешу на работу. Тут гаишник меня тормозит за углом, здесь снижение прав. Сплошная, солнце светит, ничего не видно. Почему мы нарушаем? Ой, ой, ой. Ладно, девушка, прощаю. Уау, уау. На ютубе я ролик смотрела вчера. Там я пьяная в клубе танцую. Миллионы просмотров уже собрала. Но для парня включаю я дуру. Ничего себе, моя сестра близнец. Теперь, наверное, девчонка знаменита. Она там с парнем целовалась. Ай-яй-яй. Но ты таким не занималась. Уау, уау. Политики тоже не просто совсем. Хотя работают там умные люди. Куда уходит бюджет, интересно нам всем. Вопрос этот. Обсудим. Сказать. Там на. Пусть попробует мой любимый чай. Спасибо. А многие знают, что девушки любят ушами. Но в наше время парни не такие уж и романтики, и поэтому зачастую девушкам приходится читать стихи самим. Свет мой, Инстаграм скажи, да всю правду доложи. Я ль на свете всех милее, всех румяней и белее? Ты прекрасна, спору нет, 40 лайков мой ответ. Чё так мало? В чем секрет? Дура, ведь хэштегов нет! Лайк, красиво, красота, девушка и милота! Лайк, фоллоу, фо-фоллоу! Вот хэштеги к фото новым! Тег свою работу знает, лайки сотни прилетают. Все же это не рекорд, надо бы покруче ход! Мы пропустим часть рассказа, перейдем к финалу сразу. В топ пробраться удалось, вот он, идеальный пост. Вся в белье Дольче Габбана, девушка с лицом Равшана. Кубки уткой, с шаурмой, 5 лет назад была такой. Дорогие друзья, вот мы и подобрались к самой непонятной для мужчин вещи – женской логике. Многие считают, что ее даже не существует, но... То есть ты хочешь сказать, что мужская логика существует? Ну, естественно, существует. Так, ну давай возьмем, например, хотя бы вот эту песню. Что такое осень? Это небо, плачущее небо под ногами. Что вполне нормальная, логичная песня. А вот нам с девочками кажется, что эта песня была бы логичная, если бы звучала именно так. Что такое осень – это небо? То есть, значит, небо – это осень. То есть, я была на 7-й осени от счастья. То есть, значит, осень голубая. Летят
творчество Потапа и Насти Каменских. В смысле? Бред какой-то. Так, слушай дальше тогда. Что такое осень? Это камень. То есть, значит, камень — это осень. То есть, значит, что в игре, известной нам из детства, осень ножницы одолевает. То есть у Навнафа был осенний домик. Ну, а в почках у нас тоже осень. Да-да-да. Ну, что скажешь? Девочки, если вот следовать вашей логике, то здесь вообще можно спеть все, что угодно. Вот, например. Что такое осень? Это Путин. То есть, значит, Путин — это осень. То есть, значит, осень очень много лет продлится, а время года выбрать мы не в силах. То есть и в Крыму теперь тоже будет осень, а Обама осени боится. Это полный бред! Вот! И это вы называете мужская логика. Ну а что хотелось бы сказать в конце? Мы должны сегодня победить. Ну сами посудите, КВН — это мужская игра. И мы весь сезон играем на одном уровне с парнями, что очень сложно для женской команды. Ну вот, например, Вика очень долго не могла привыкнуть к фразе «поехали». Постоянно искала какую-то машину с кавказцами. А разминка? Пока все команды думают над смешным ответом, мы думаем, как опустить эту стойку после того высокого парня. Да и вообще, как вы думаете, легко ли играть в команде, где все считают, что слово «членство» — это смешно? Членство! Но сегодня мы не хотим быть на уровне, мы хотим быть чуточку выше. Потому что еще ни одна женская команда не становилась чемпионами межфакультетских игр КВН. И сегодня, если мы победим, то мы обещаем, что больше ни одна женская команда не станет чемпионами. С вами была команда «Женская сборная». Спасибо за сезон. Cross your shoes.